Всем привет! С вами Львини и это обзор железнодорожной станции Махаренти. Начинаем. Данная станция находится на просторах Винницкой области. На однопутном, неэлектрифицированном, малоиспользуемом участке, по которому в день проезжают всего лишь два поезда. Первое на что мы обращаем внимание, это то, что на этой станции остались даже старые ручные стрелочные переводы. Станция находится в отдалении от городов и сел. Ближайший населенный пункт находится в более чем 5 километрах отсюда. Несмотря на свою отдаленность, станция находится в довольно хорошем техническом состоянии. Она имеет классический для многих остановочных платформ и станций Хмельницкой области окрас бордюров, а именно белый и красный. Такие окрасы бордюров встречаются на многих станциях и остановочных платформах Мельницкой области, но в других областях они довольно редкое явление. И на этой станции находится на старых бетонных столбах, но некоторые даже на деревянных. Железнодорожный вокзал станции Махаренси очень старый и очень красивый. Еще и поддерживается в очень хорошем техническом состоянии, как для подобных станций. Ведь обычно на станциях, находящихся в таком отдалении от основных поселков и городов, техническое состояние на порядок хуже но станция Махаренси, несмотря на всю свою отдаленность, и по сей день поддерживается в очень хорошем техническом состоянии. Далеко не каждая станция может похвастаться этим. А теперь давайте зайдем в зал ожидания. Внутри зала ожидания время будто остановилось. В 70-х годах прошлого столетия. Ведь с того момента тут вообще ничего не поменялось. Абсолютно все остается таким же, как и было половину столетия назад. Сохранилось буквально все. Старые лавочки, старые батареи, даже старые окна. И те остались такие, как были в 70-х. И изюминка зала ожидания это вот эта зеленая стеклянная дверь, которая тоже осталась в первостанном виде. А теперь время выходить из этого зала ожидания. Давайте посмотрим, что еще интересного есть на этой станции. И первое, на что мы обращаем внимание, это старинный держатель для часов. Раньше на этой станции еще и были старинные классические часы. А второе, на что мы обращаем внимание, это старинный держатель для фонаря. Возможно, даже не электрического. Стоит отметить, что на этой станции осталась даже плитка, которая находится в относительно хорошем состоянии. Раньше такая плитка была на многих станциях и даже на некоторых остановочных платформах, но на данный момент она мало где осталась. Вот так выглядит переход между платформами. На крайнюю платформу поезда не прибывают уже много лет. Единственный раз в день, когда тут прибывает пригородный дизель-поезд, он прибывает на дальнюю платформу. А когда вечером он возвращается, он тоже прибывает на эту платформу. Потому что первый путь закрыт, в связи с тем, то, что далее этот путь занимают заброшенные вагоны. И ведь правда, что за отдаленная станция до да беззаброшенных вагонов? Конечно же на станции Махаренти, на путях недалеко от станции имеются заброшенные вагон рефрижераторы А еще пути, аккуратно сложенные в ступочку. И это не шутка, там буквально пути, сложенные друг на друга. Вот те самые пути, сложенные в стопочку, и заброшенные вагоны-рефрижераторы. Их тут довольно много, но далее все эти пути сходятся в один. На этих путях даже остались старые деревянные шпалы, а наката нет и вовсе. А в другом конце станции имеются два относительно современных светофора. А теперь давайте насладимся всей атмосферой этой невероятно вайбовой и атмосферной станции. Так выглядит задний двор этой станции. Все зелено и довольно красиво. А это переход между путями с другой стороны станции. Станция Махаренти очень атмосферная. Самые атмосферные станции это не какие-нибудь крупные узовые станции или прочие людные места, в которых постоянно кипит жизнь. Самые атмосферные станции это станции, которые находятся в отдалении от цивилизации, в глуши лесов и полей, за много километров от ближайшего населенного пункта, на которых нет никого, и лишь раз в день тут проезжает одинокий дизель-поезд. Станция Махаренти именно такая. Вот такая она станция Махаренси. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой YouTube канал Львини, пишите комментарии, смотрите другие мои видео. Ставьте колокольчик, чтобы всегда первыми узнавать о выходе новых видео на моем канале. С вами был Львини, всем удачи, всем пока.